Желание компании Cube сделать самый интересный гибрид планшета и смартфона увенчалось успехом. Именно ее устройства считаются самыми достойными звания лучшего доступного планшета фона, то есть планшета, по которому можно звонить. Т8 самый новый из таких планшетов компании Cube. Получился ли он таким же удачным, как и предыдущие модели? Когда берешь Cube T8 в руки, первым делом замечаешь материалы корпуса, которые редко встретишь в сегменте доступных планшетов. Большую часть спинки устройства занимает металлическая крышка, которая при этом огибает боковые грани. Основная же часть сделана из крепкого матового пластика. У планшета отличная сборка, так как он совсем не скрипит при скручивании. Из функциональных элементов на задней крышке находится двухмегапиксельная камера со вспышкой и внизу средний по качеству звучания динамик. С первого взгляда тут больше ничего нет, но если присмотреться к верхней части, то можно заметить съемную крышку достаточно больших размеров. Под ней находятся слоты сразу для двух карточек. МикроSD объемом до целых 128 ГБ, микросим и полноценный SIM. Обе поддерживают работу в сетях 3G LTE, что вообще редкость в таких недорогих планшетах. К боковым кнопкам питания, блокировки и громкости придется немного привыкнуть. Они достаточно тонкие и почти залазят на край задней крышки. На верхней грани T8 находится привычный порт micro USB, выход для наушников и неожиданно micro HDMI для вывода изображения, например, на телевизор. Спереди прямо не планшет, а смартфон, а все благодаря традиционному набору датчиков, таким как освещение, приближение, а также голосовому динамику и микрофону в нижней части корпуса. Тут же естественно фронтальная VJ камера, которая делает посредственные снимки. Но для общения в скайпе в светлое время суток такого разрешения хватает. Да, кстати, несмотря на свою не самую маленькую толщину, Cube T8 весит всего 312 грамм. С дисплеем в этом планшете все по большому счету стандартно. Это 8-дюймовая матрица IPS и разрешение 1280 на 800 точек. Количество точек на дюйм в нашем случае 189. Да, в таком случае можно заметить пиксели, но опять-таки для таких недорогих планшетов это более чем нормальное разрешение. Тем более, что яркость здесь неплохая, но максимальная хотелось бы немного больше. Картинка с высокой контрастностью, реалистичными цветами и по-настоящему правильным белым цветом. Порадовала также глубина черного цвета, что среди IPS матриц встречается крайне редко. Все отлично и с углами обзора, под ними картинка даже практически не светлеет. Вся передняя панель прикрыта защищенным стеклом со слабеньким олеофобным покрытием. Зато у экрана отличная чувствительность, он понимает одновременно до 5 нажатий. Cube T8 работает на 64-битном процессоре MTK8753P с четырьмя ядрами Cortex-A53 с тактовой частотой 1,3 ГГц. Графический чип абсолютно стандартный, Mali T720. Оперативной памяти немного, но стандартный для такого класса, 1 гигабайт. А вот встроенная прямо много для такого недорогого планшета, 16 гигабайт. Тут бы с характеристиками можно было и закончить, если бы не крутейший набор беспроводных модулей. Такого вы точно не увидите в большинстве бюджетных планшетов. Bluetooth 4.0, полноценный GPS приемник, а также двухдиапазонный Wi-Fi с поддержкой сетей 5 гигагерц. В бенчмарках планшету конечно похвалиться особо нечем, зато с производительностью в играх все очень неплохо. Естественно ресурсозависимые 3D-игрушки на ультравысоких настройках будут идти с не самым играбельным количеством FPS, то спокойно заработают и 8 асфальт и Modern Combat 5. С простыми аркадными игрушками все отлично, играть в них комфортно. В Antutu планшет набирает почти 25 тысяч баллов, в Geekbench 474 и 1337 баллов в одноядерном и многоядерном тесте соответственно, а в бенчмарке Unreal планшет вытягивает более 22 кадров в секунду. При этом быстродействие в системе на отличном уровне, никаких особых подтормаживаний и лагов я не заметил. А все еще потому, что Cube T8 работает на актуальной и сейчас, а главное абсолютно ничем не засоренной системе Android 5.1. Это именно та версия системы, которую когда-то выпустила официально компания Google. Более того, она поддерживает обновление по воздуху OTA, так что время от времени вы будете получать актуальные апдейты системы. Емкость встроенного аккумулятора 3800 мАч, что в принципе не очень-то и много для 8-дюймового планшета. Но с учетом того, что здесь не самый производительный процессор и экран невысокого разрешения, наш герой демонстрирует серьезные результаты автономности. Например, в бенчмарке Geekbench он продержался целых 11 часов и 10 минут, набрав при этом 3094 балла. Это означает, что в среднем режиме Cube T8 способен работать 3-4 дня. Почти рекорд в этом классе. Cube T8 – один из самых привлекательных бюджетных планшетов, которому есть чем похвастаться. Здесь и достаточная производительность, и отличный дисплей, возможность звонить в сетях 3G и LTE, а также шикарная автономность. Похоже, это будущий хит.